немного нужно, я могу рассказать, я этим занимался, организовать нормальную промышленность в Сил море. Сейчас важно найти там лова, которые будут облавливать рыбу разряженную. Почему я этим занимаюсь, не занимаются институты? Мы находимся в Греции, сейчас изучают, встречаются с рыбаками, как ловить на свет, как прийти сюда. Ну кто это такой? вас комитет, Сколько людей, сколько институтов. Не можем, мы компании Турбок. Мы, наверное, единственные в Украине, которые являются владельцами травмы больше ружья, которые осуществляют помощь крылья в Антарктиде. Ну, на вчера он был, на промысел. Квоты, наверное, важны. Только что чтобы понимали, что помимо квот есть масса проблем. И компания сейчас стоит реально перед вопросом смены украинского флага на другой. Вот про самый большой, мы понимаем проблемы груз с Антарктиды выходит под Монтевидео. Это ближайшая точка. В Монтевидео мы загружаем контейнера и везем э, покупатель в Канаде, например, руки, а везем мы его на Украину. Э, сначала привозят сюда, на Украину, под вот здесь разгружаем, и получаем ветеринарный сертификат международный и с Украины отправляем назад в Канаду. Представьте себе такой круг по логистике. Э, очень э, большая проблема, ну, это проблема реальных организаторов, потому что на, все, на этой конкретно, как-то мне казалось, что Ну, агентство э, вообще должны быть представителями на должны быть представители А то, что мы с вами поговорили, и это ничем не закончилось. Ну, э, вот этот. Э, вот эта петля, я беседовал с господин службы, просил их о том, что, ребят, судно под украинским флагом. Э, для того, чтобы перейти к такую судно, мы за свой счет везем представителей господин в Уругвай, для того, чтобы они обследовали там судно и выдали нам эксплуатационное разрешение на производство мясо, мясо и муки. За свой счет оплачиваем билеты, командировочные, везем их назад. Получаем эксплуатационное разрешение, которое, опять же, нам не позволяет получить документы в Уругвае украинских ветеринаров. Потому что, кроме этого, еще необходимо, по нашим законам, как вы знаете, взять отбор проб, который может сделать здесь наш только институт на Донецке. На вопрос к на нашим ветеранам, что давайте мы посадим вашим ветеранам, готовы платить ему зарплату, давайте мы посадим вашим ветеранам на борт. Пусть у нас тоже замечательно. Но только есть нюанс. Ладно, строгой круга отчетности. Мне сейчас украины в России. это вот вы И мы следующий нюанс. Часть продукции мы, вы, наверное, видели в магазинах мясо крылья, которое продается. Часть продукции везем на Украину, закатываем здесь консервы. Так вот, при привозе крыля сюда на Украину, мы постоянно через суд доказываем нашей таможне, что это продукция украинского происхождения. Потому что нас пытаются постоянно заставить растаможить этот круг, заплатить НДС и все прочее. Следующий нюанс. Это вот то, что я говорю, почему сейчас стоят, почему в Украине океанских судов не осталось. И я думаю, что в ближайшие годы, если государство не изменит политику в отношении этих судов, то не будет их в Украине. Никаких. Ни торговых, ни, ни линейного Вы прекрасно все знаете, кодекс торгового рекламы не говорит о том, что на судне может быть экипаж любой национальности, кроме капитана. При этом есть следующая ссылка о том, что все эти граждане любой национальности должны быть готовы согласно действующему трудовому законодательству. Вот на сегодняшний день есть совершенно уникальный, хороший моряки индонезийцы, который работает. Мы не можем взять индонезийца, потому что я его должен принести с Индонезии в Украину, оформить ему трудовую визу. Когда я говорю потому что вставать -то, -то в том, говорит, а зачем? У меня масса вариантов китайских судов под любым планом, куда я совершенно спокойно могу пойти. Зачем мне ваше украинское судно с этими проблемами? С тех, с тех, с тех, с тех, с Когда рядом страна Молдавия, которая может дать флаг, можно подсоединить флаг молдавский, условия 100 долларов на моряков через трюк, оплатить 100 долларов за 100, 100 долларов за человека. Это вот то, что происходит сейчас в мире с удобными флагами. На сегодняшний день так же кому интересно, удобный флаг это Молдавия, удобный флаг это Монголия, не имеющие никакого доступа к океану. Но и так это происходит. Если вы обратите внимание, на сегодняшний день, если кто, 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 кто в интернете совершенно, русский, Молдавия обладает флотом торгово, торговым флотом, в размере почти будет 200 единиц. судов. Это все наши суда, украинские туда туда ушли. И, к сожалению, опять я вот рассказываю это вам, а должен рассказывать это другим людям, которые должны были это услышать и принять какое-то решение. Но суда, к сожалению, никто не имеет. Смысл во всем этом особо. То есть приведение к законодательству у нас Я думаю, что нет. Потому что если бы если бы мы хотели двигаться туда, господа, чиновники должны были бы здесь. Чиновники как все. Господрядки ушла. Э, руководство Министерства. АФК, хоть кто-нибудь. Да, к сожалению, багентство это не их вот вопрос, Господи. это не их вопрос, мне они этот вопрос не решат. Квота хорошо, но квота это не самое главное. Это не квота, это право. Ну не право, хорошо, право, это действительно надо. Ну мы не имеем это право, но только имеем массу проблем в связи с тем, что мы предприятие украинское. И вот этот э, мы на патриотизме проработали, э, судно проработало 4 года. Организаторы а, имеют право ваши резолюции, ваши предложения подать открытым письмом. Я думаю, что вы здесь соберете очень много подписей под вашими предложениями. Там конечно, реально. И мне кажется, ваши подписи дадут право на то, чтобы вам ответили открыто и правомерно. В течение дней 10. Вот за задательство. Хотя бы. А у нас вопрос ведущие, Министерство, да? Министерство, Чайковича, они вообще в этой теме живут или не могут. Я не знаю про вашу тему. Вот, вы можете сказать. Допустим, владельцы. они этой темой владеют. Поэтому нужно идти к ним и создавать комитеты при э, этих министерствах. И хитрый, вот мы рисовались первый раз. он старый был. мы попали на заседание Верховной Рады по поводу моратория. Вот, я была единственной представитель на тот момент какой-либо ассоциации. Ну, это уникальный, наверное, случай, когда действительно мой пятиминутный крик, наверное, уговорил депутатов все-таки не похоже то вот, есть моратория на промысел в во внутренних ну, водоемах. Ну, скажу так, один крик, второй крик превращается в такие достаточно весомые спичи. Если нужна поддержка, если нужна какая-то там профессиональная, ну, вы, наверное, уже все входы все тоже знаете. То есть объединяемся и подписываем, добиваемся. А Какие другие у нас варианты? Давайте, отличная идея. Это, наверное, Буквально Сегодня я обучал вам, что можно прийти у нас есть Я украинская, если кто кому-то нужна как Я украинская, я Объединяемся и действия. Давайте заслушаем последний доклад и потом, если что, перейдем к обсуждению. Сергей Приходько, Александр Пажан. компания Линда Газ Украина. Тема аквакультура, эффективное выращивание рыбы, заморозка морепродукции. Добрый день. Мы немножко понимаем ваши проблемы, мы не затянем на время, потому что я веду же. Кажется, скажем, мы больше хотим рассказать о технологиях, которые позволяют лучше срок хранения рыбы. Ну, в принципе, еще и аквакультура есть. Мы представляем компанию «Линда». Это ведущий мировой производитель в сфере газа, а также инжиниринга. Мы задействованы в сфере металлургии, химической сферы, медицинской сфере, пищевой промышленности. Мы задействованы также в аквакультуре. в компании больше 60 тысяч человек работают, больше представлен больше 120 стран. Мира. В Украине э, у нас э, есть два завода воздухоохранительного блока, которые э, производят э, азот, кислород, аргон, э, и также есть наход, три находящихся инстанции по Украине. Э, еще один, может, можно один э, особенно такой э, момент хотел бы э, обратить внимание, у нас есть собственно научно исследовательский центр, э, который находится в Альсенде, это Норвегия, и откуда берутся, разрабатываются разные решения комплексные, либо продукты, которые потом выделяются либо на мировом масштабе, либо на конкретно какой-то определенной стране. В частности, для э, культуры и ферм э, в Украине мы можем предложить э, вот, ну, обозначить еще раз то, что и так все знают, это важность уровня концентрации кислорода в воде. Для, того, для уменьшения смертности, для увеличения э, возможности использовать э, имеющиеся условия то есть э, увеличить посадку рыбы, увеличить и ускорить рост рыбы и, соответственно, сократить, конечно же, самый дорогой, это коэффициент корма. То есть, э, классно, раз, то есть возможности увеличения концентрации кислорода, чистого, тот, который можно подать в газообразном состоянии, на в воду, позволяет э, не достигнуть ну, особо момент, момент, Это летние весенние, когда повышается температура и падает резко уровень кислорода в не достигнуть смертности и рыбы, ну, и сохранить ее в рост и ну, уменьшить, скажем, показатель наша компания имеет возможность предоставлять оборудование, позволяющее использовать этот кислород в газообразном состоянии. Это установки конусы, это установки э, -э шланги э -э, и карбированные пластины. Э -э, Случай концентрации кислорода, то, что я говорю, позволяет уменьшить коэффициент корма, вот на примере этого соса из полутора единицы, что дает экономию, конечно же, денег, есть, потому что основные по затраты. То до 20% снижение затрат на корм, до 50% увеличения выхода продукции при том же налоговых прикорма, уменьшение смертности с 5 до 2% и улучшение показателей прироста на имеющихся бассейнах. Не Дальше. Дальше. будем вдаваться в подробности, то, что мы сейчас используем, это есть многолетний опыт Минга в Европе, в Германии, в Португалии используется наше оборудование. Вот, это на этом это закрытая ферма закрытого типа для производства сиропа. Здесь используется наших оборудование и на сегодняшний момент вот, уже в Украине тоже мы начали небольшой пример, но тоже ферма делает начинает производить сироп. Они пытаются уже ну, была задача по Сохранение концентрации кислорода в длительный период и мы увидели даже элементарными баллонами и вот кассетой в ваннах подачи кислорода непосредственно в центральный распределительный бассейн и сохранение уровня концентрации в 10 миллиграмм как в самом бассейне, так и в подающих жилобах и стабильное в каждом рыбном бассейне, в их около 80. То есть при существующей системе, где у них были обычные воздушные аэраторы, Смертность была около 20-25% минимума на плюха, и концентрация всегда падала до 5, 5 мг даже, то есть доходила. Соответственно, при элементарном подключении кислородных банок и баллонов с помощью перфорированного лазерного штанга, они добились концентрации 10 мг стабильно ну, на протяжении периода ну, испытания теста. И, в конце, вот она будет на установку азартного это конус повышенной концентрации кислорода дальше, и возможность аварийной системы, шланги и, как я уже говорил, э, установку вот, по распределению потока кислорода в бассейне. С это вы можете дальше, можете ознакомиться очень подробно на нашем канале на YouTube, на глобальном сайте ВИНТЕ, и презентация будет разослана, то есть, в принципе, вы можете пройти по ссылкам ссылочку, я его материал, вы сможете обратиться с определенными вашими случаями, вашими ну, запросами, и мы сможем подавать оборудование и рассказать, как пользоваться. Еще хотели бы добавить два таких важных направления, которые помогут для перерабатывающей сферы. Это упаковка, mm -hmm. замораживание, там, упаковка в инертную среду. Уже готовая, готовая продукция. Готовая продукция. да, можно дальше. Mm -hmm. э, модифицированная среда, вот, модифицированная атмосфера. Это атмосфера, которая состав газа среди вокруг продукта создает, и она отличается от воздуха, в котором, соответственно, развиваются бактерии, а эта модифицированная среда, она ограждает, по сути, продукт от роста родных бактерий. А самая основная составляющая – это СО2, это углекислота. Она является как природным консервантом, она натуральный консервант, она не дает развиваться бактериям, она замедляет рост бактерий. Азот это инертный газ, который как в форме инертной среды создает подушку, поддерживает форму упаковки. И для некоторых видов мяса, некоторых видов рыбы, филе используется еще дополнительный третий компонент, это кислород. Дальше я хотел показать просто как есть примеры в типичном сроке хранения в воздухе. Допустим, если сырая рыба, также три компонента газа, СО2, кислород и азот. Если в типичном хранении в воздухе до 5 дней там, максимально, то в использовании газовой, газовой смеси можно достичь до 14 дней. Но причем еще очень важный момент это температура хранения по всей цепочке. То есть газом не является полноценное решение, там которое решает полностью всю проблему увеличения срока хранения, но он способствует этому, чтобы бактерии не развивались. Есть, есть еще э, варианты по вареной рыбе. Если вареная рыба там 7 дней типично в типичном воздухе, то э, в пищевой смеси можно достичь 30 дней. Следующее. И также это такой один из очень важных моментов, это заморозка и охлаждение продукта. Рыбы, две отдельные частей какие-то. Э, все мы понимаем, что э, заморозка традиционная, она разрушает. Здесь схематически нарисовано, как разрушаются стенки клетки и э, жидкость и клеток попадает э, на весь продукт, это на молекулярном уровне э, как бы схема такая и теряется, это, ну является причиной высокого уровня потерь влажной составляющей продукта, ну, дальше и поэтому замораживать нужно быстро и что с собой э, позволяет это э, заморозка глиогены она позволяет себе э, повысить, повысить производительность э, позволяет э, иметь лучшее качество продукта при, э, ну, чем примерно заморозки. Ну, и тогда дальше некоторые пункты. там вы все равно все будете типа, по более подробно смотреть, и мы можем вас всегда рассказать. Смысл главной технологии это то, что традиционные морозильники, морозильнике все используют только клоновые морозильники. И наше же оборудование предполагает возможность замораживать криогенным способом, где патогенно выступает жидкий азот. То есть накопило минус 96 градусов. Данное оборудование позволяет э, делать шоковую заморозку любых пищевых продуктов не теряя э, природных свойств, полностью сохраняя качество, вид, и даже после разморозки не теряется влага, не теряет, ну, то есть продукт остается в вот, первоначального вида, после размораживания. Соответственно, это самый э, высокомаржинальный, самый э, ну, презентабельный для, для компаний, которые ну, э, в маркетинговой цели хотят продать свой продукт. То есть, как бы, это, конечно, подходит для э, дорогого сегмента рыбы, то есть это с форели, а ну, сразу самого... Для вкратце схема была, как это работает, ставится, можно сказать, э, Емкость с э, жидким азотом, например, идет через ванную трубопровод, подходит к машине, которая замораживает, там они разные бывают виды, мы сейчас дальше про И в принципе уже на выходе вы закладываете продукт, э, ну, продукт рыба там, или Закладываться в архив на выходе получается замороженный продукт. Нужно можно замораживать кероспорта. как отдельные продукты, можно замораживать в упаковке. То есть, э, это... и затраты, это... азота. затраты азота на упаковку. Затраты азота под каждый помещение индивидуальный. Вы и можете вырежать, и просто, и так даже, так, из головы в среднем это один килограмм. То есть один килограмм азота на один килограмм готовой продукции. Мы вот здесь места на оборудование, которое мы Э, на практике мы даем только вариант. мы его не продаем соответственно для многих компаний там на то что либо меняется объем производства увеличится либо меняются какие-то новые продукты там появляются на продажу мы можем ставить другое оборудование и в связи с этим как бы спросили по поводу цены цена рассчитывается э, на, ну, не только за килограмм цена, а нет, сот, а нет она лежит за Смотрите, как говорят. бы, если грубо говорить, мы не ä, пытаемся конкурировать с рынком нарисованных продуктов. цифру, чтобы все понимали, им такое, килограмм сота сколько Мы сказать, стоит четыре тысячи гривен, а. тонна будет стоить оборотка одного килограмма в рамках электричества. То есть здесь хладагент является азот, да, да, мы да, потребляем электричество, да, и он да, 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 регулируется, и потребляем электричество. Программа 50 копеек здесь 4 гривны. Все, я для себя понял. Нет, мы даже если а еще рассчитываем на объем продукта, потому что этот килограмм азота может оборотить 50 килограмм вашего продукта. Не, килограм, не килограмм, килограмм. Это да. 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 считается килограмм, не килограмм, а килограмм, килограмм продукта. Right. Он идет затрат, например, если ставить кабинетный фризер, то там, например, за 300 килограмм он заморозится за полтора часа. Например. Понимаете, так нельзя, потому что каждое оборудование, каждый продукт, он рассчитывается по-разному. И поэтому а сморит, выяснил, может. от скорости, от объема потребления. Есть задачи, когда ставились, то, есть, то что мы рассчитывали на У нас основные стоят, Германия, Норвегия, Швеция и Венгрия. Там, где производство идет э, за час-полторы-две тонны рыбы, у них идет коэффициент э, затрат азота 0,3-0,5 на килограмм продукции. И, и азоты, ну, у них в Европе стоят 4-3 раза дешевле. Соответственно, они даже могут конкурировать с регионами. В Украине тенденция немножко другая, но, опять же, если кто... Ну, Компания хочет какой-то эксклюзив, хочет э, возможность, э, не э, тратя, ну то есть новое производство, должность, устроение, это капитальные затраты на оборудование, которое вы знаете, то есть покупку нового оборудования. Компания «Железо» берет инвестиции эти на себя. Есть возможность приседать и там как говорится, И во-вторых, это позволяет э, достичь максимального классного качества. Но э, затраты с пристойными спионами, да, мы однозначно в полтора, э, может быть, в два раза дороже. Это где-то в среднем, то, что мы считали, несколько кейсов было для украинских предприятий. Да, по да по если по вы рассчитываете на 500 да. килограмм производить в сутки, да, это не наше решение. То есть эти морозинки заточены на э, хорошую большую производительность, поток. И они дают возможность э, большой парковки, большой выход. Можно тонну, можно полторы в час делать. Можно 300, можно 500 раз, в зависимости от груза. Есть оборудование, которое по спирали идет в продукт, и он там беспрерывно может целый сутки, что надо. Да, эксплуатационное оборудование, в принципе, требует помывку один раз в сутки, можно останавливать его на час. То есть работает... Можно что есть аэрация электричество и либо кислород жидкий? Да, соотношение кислорода э, а Смотрите, мы, ну, мы, мы, <свят> мы, мы, считайте, мы, предлагали наше решение для тех, кто, Тем, кто вывод, уже поставили прием емкости с кислородом, объем, а сейчас и сейчас мы сейчас кислорода. При этом они защищают это только в экстремальный период. Да, они используют эрватор э, во <свят> в, в осенне-зимний период, они используют эрватор. Но когда идет резкое повышение температуры при наших климатических условиях ни один оратор не спасает дорогую рыбу, которая реально гибель, особенно молодня. И э, когда, извините, я видел фермера, подвозили тележку с баллона и тупо пускали шланг в воду, чтобы спасти рыбку, ну это не решение, это кустарный метод, который мы вот все рассказывали, особенно там рассказывали о том, что мы должны идти в Европу, использовать какие-то технологии новые, ну вот клиенты, как компания с э, мировым опытом, которая уже на рынке у 20-15 лет или более 50 лет предлагает, как раз эти технологии. Кислород используют все, чистый кислород, все выберут э, ну, и на вашем Мы предлагаем возможность его использовать в существующем оборудовании. Готовы помочь? У нас стенд стоит справа, Приходите, мы не будем задерживать, а то да. обедать, наверное, последние вопросы сможем ответить.